Так, всем доброго дня. Хочу рассказать про снегоуборочную машину. Эксперт вот. Гарден. Для дома. Там в 10 соток. Дорожки почистить там для машины. Перед двором. Отлично хватает. Ну, Единственная у них первая проблема, которая вылетает, это вот редуктор. Там есть змієвик, И он самый первый злизуется, и поэтому он не работает. Второе ⁇ это самоходность. То есть через воду 3-4. Там есть такое колесо снизу и оно протирается и короче его тоже надо менять бо перестает ехать когда нажимаешь газульку так довольно простой в использовании но надо приловчиться к примеру для того чтобы завести у нас есть Если тут... О, он но пока он на оф есть тут бак и дроссельная заслонка вот. для начала бак вот нижний флажок нужно подвынуть в правую сторону подкачать вот этой кнопкой подкачали раза два дергнули шморгалкой. Два-три раза подергали. Ну, я завожу, к примеру, вот этот флажочек. Вот этот. Вот этот. Я его буквально на пів сантиметра подвигаю вправо. И цей верхний серый тоже подвагаю вправо. И таким способом я завожу. Вот. покажу. это бак, поворачиваем ее сюда, Підкачали. так, пару раз, два, три, чуть-чуточку, это я положил, и чуть-чуточку вот это, а, и он.

В интернете видео не, мож, не мог найти как заводить, но теперь научился и могу подсказать другим. Вот такая система. Вот тут ремень, я его не закрываю, ремень хватает на два сезона. Вот какой крутой вал, этот а ремень який на мотор. Переходи з мотора на вал, це я ще не разу не міняв, а той, що з вала переходи на шнек, то я міняв вже раза три. От він вилітає швидко. Масло теж. Ось болт зливав. Ну, десь кожні 40-50 годин я стараюсь зливати. Так что, довольно просто все. Бензинные заловые обычные. Вот. 92-й, 95-й пылеяк. Спасибо за внимание. Всем хорошего дня.